Да, действительно, игра была сегодня жесткой, Мы боролись до конца. Вначале были проблемы с защитой, но мы смогли переломить ход игры и в законопроекту одержали победу. Ну, вы что-то слышали о дерби в Черноморском? Как вы к нему относитесь? Um, I, didn't, I didn't know it was called the Black Sea Derby, but I knew, I knew this was a rival game. Being two close cities, and I knew it was going to be tough, and the, the fans were going to be really into it, so I knew it was a rival game. Я не Большое спасибо. Вопрос, пожалуйста. Спасибо. Как настраивались, что получилось, что не получилось? Я не точно умный, я тоже знал, как будет э, тяжело сегодня. Я тоже не знал, как это называется, не Черноморский дерби. дерби. Я знал дерби, я не знал Черноморский. это да, логично. Э, первые три четверти мы очень плохо играли в защиту. Очень плохо играли защиту, но они забили, я не знаю, 80 очков. И столько последних 10 минут наша защита была лучше. Как, как раньше мы играли в защиту, и я, myślę, этот, я думаю, как это-то было достаточно. Вопрос, пожалуйста. Зоран, болельщики интересуются, вот вы проиграли прошлую игру в Черкасах с большим счетом. Что, там, что у вас там случилось с командой? Самое плохое. Я думаю, как тоже мы были чуть-чуть устали. У нас была два дня раньше у Николаева игра тоже тяжелая игра. И потом вы знаете, как дороги очень, очень долго мы были на дороге, а игра в воскресенье была два часа, тоже меньше за времена за отдыхать. А я тоже думаю, вижу, я видел, как в моей команде не было желания, как, как раньше. Все, все плохо получилось. Я знал, как этот сезон будет очень долгий. И тоже будут такие таки игры, как у Черкасии. Я столько э, надо как не будет очень честно. Есть ли в вашей команде лидер, если есть такого? То... <свист> Я не знаю. Очень часто у меня вопрос, кто лидер. Мне все равно, кто лидер. Я хочу, как эта команда играет хорошую защиту. Когда мы играем в хорошую защиту, нам не надо лидера. nam ne nadali lider. U posljednjih deset minut, u posljednjih četvrt, mi igrali Lučo. Ne očin hrošo, Lučo zaštitu, I eto to bilo za dosatično. Nije no, vprost, tri ili četiri raza komanda nije uložila 24 sekunde. S čim vi to svezujete? Zaštita Odessa ili s problemom? Tože zaštita Odessa, od konečno, da. Тоже nas... Тат было чуть-чуть не самоуверенности у, у, у команды. И я тоже сказал, как надо установиться, как, как надо не бросать так быстро и можно как -то, тоже то. Сколько команды готово к матчам Еврачелов, учитывая, что сегодня потери у вас было больше, чем у Одессы? У нас не будет очень много времени за, за челлендж. Это моя философия, как надо надо играть в хорошую защиту, тоже у, у, у челлендже. Я думаю, как мы, у нас, у, нас, у нас есть способность играть в каждую игру. А столько, когда играем в хорошую защиту, когда у нас очень много энергии, когда очень много желаний Все, большое спасибо. Пожалуйста. Izvinite, ja ne govorim oči na karoš, ja starajem se.